я ездила по маленьким делам. Подъезжаю к садику. К Михиному опять немножечко пораньше получилось. Песня вообще бомба. С Глебом не сошлись. Ребят, вы что? Откуда вообще такие выводы? Нет, конечно. Стрижка у Миши, я не знаю какая. Я просто говорю, постригите его покороче. Когда буду делать ноготки? В среду уже. Глеб не сидит. Вы что? Глеб работает. Маленькому в марте было 4 года уже. Да я к садику, ребят, подъезжаю. Ну, не стала уже заезжать домой. Смысл на полчаса заезжать домой и ехать в сад. Поэтому я, как обычно, постою возле садика. Брови одна тоньше, одна толще. Не может быть такого, ребят. Вам, мне кажется, показалось. Потому что светок падает. У меня пока еще корочка не совсем сошла. Я немножечко вот где проплешинки подкрашиваю. Может быть, я как-то подкрасила, просто криблбато. Как твою мать тупица, блядь. Дедуля. На проект я пришла... Господи, пешеход идиот. Че под машину-то лезет? Кошмар. На проект я пришла уже с Мишей. Мише было 4 месяца. Бомба моя, привет. О, Вован студия. Машина у меня Hyundai i30. Бровки вообще супер. И цвет мне очень нравится. Такой, ну, темненький. Потому что мы в том году делали посветлее, я их все равно мазюкала. А вот сейчас темненький, прям вообще огонь. Как ехал, так и еду моим белым неграм. Привет, и денег крадутся по родным стенам. Если я не с теми, я ломаю стебель растения. Как ломает систему воды. Сойтись ради Миши... Нет, я не буду жить в такой семье только ради ребенка. Ребенок вырастет, и спасибо мне за это не скажет. Наблюдаю постоянно ссоры, ругань, ор, крик, мат. Зачем это надо? Вообще нет, не хочу. А дед не человек, что ли? Да дед человек, просто вы бы видели, что он сделал. Ну как бы, человек-то человек, но с вождением немножко. Сейчас я запаркуюсь. Так, ребят, секунда. Да, у меня техника пудровое напыление, потому что волоски, так как у меня кожа жирная в этой зоне, волоски, короче, ну, мне не берут, не возьмутся, они как бы сольются. Вот. Притормажу перед кочками. Так я, ребят, притормаживаю. Просто у меня очень маленькая, низенькая машинка, поэтому вот так вот кажется. День рождения у меня завтра. Подводка обычный лайнер, фломастер, так и называется, лайнер для глаз. Лореалевский, по-моему, у меня. Какие
Какие сики куришь? Парламент курю. У меня автомат, да. Уже уверенно катаемся, конечно. Уже потому что привыкли к машинке. Что сегодня готовила? Да я эту курочку потушила. Чистокровная братянка. Привет. Ваши элитные здания. У нас хорошее, плохое воспитание. И плохое, хорошее. Губки огонь. Губки у меня от Адельки. Очень классно. Да, плохо слышно. А у меня вроде вообще так тихо играет. Садик недалеко. Пешком я и шла 13 минут, на машине минуты 4 доехать. Сынуля хорошо, вот на выходных был с Глебом. Глеб его забирал к себе в субботу и воскресенье. Ну, я, конечно, приезжала, там смотрела, как они. Вот, но Мишке понравилось. С мамой, конечно, общаюсь. Вес у меня, я не знаю, вот, какой вес, у меня весы сломались давненько уже. С учетом того, что я и как бы прихудела очень сильно. Не знаю, может быть 53, наверное. Да, Глеб живет в Москве, недалеко от меня, кстати, снял квартиру. Снял квартиру он. Вот. Работает, снял квартиру поближе к нам, чтобы, ну, с Михой видеться было не проблематично, там, забрать и все. С чего начинаешь макияж? С умывания. С умывания пенками, гелями. Если, вот, например, у меня сейчас шелушится лицо, потому что я сгорела в солярии, там, пилингом немножечко, вот эту шелушню убрала, потом намазалась сывороткой, маслицем, чтобы увлажнить. Вот. Ну и все, а дальше я что делаю? Я делаю консилер под глаза. Вот в эти вот райончики, вот эту штучку. Румяшки и хайлайтер вот здесь, вот носик. Все. Ну и стрелка, и ресничка. Губы карандашом. Верхняя губа подсдулась, да? Да фиг знает, вроде не подсдулась. У меня нижняя всегда больше была, еще просто такой цвет нюдовый. Реснички буду уже наращивать вот-вот на днях. Ну, сначала всем своим сделаю, девочкам. Ну, короче, я напишу пост, не переживайте. Открою запись, там все дела. Дома буду. Пока дома буду наращивать. Нет, мужчины у меня нету. Маникюрчик бомба, да, и педикюрчик я вчера сделала вот такенный, красивый. Ну, черный я сделала такой, с дизайном. И руки, наверное, тоже сделаю черные в этот раз. Чуть-чуть ногти обрежу. Квартиру, да, я выиграла, но она в Зеленограде без ремонта. Пока нет бабок на ремонт. Вот все, кто хочет попасть на реснички, конечно, вы попадете. Мама не рядом живет, с Глебом побыть когда-нибудь. Чья мама? Моя? Моя мама в Братске. А с Глебом зачем мне быть рядом? Мужчины нет. Сколько будет стоить наращивание? Блин, я не знаю, кстати.
Сколько? Ну, косаря 1,5, наверное. 1,5-2. Ну, 1,5, наверное. Живу я в Московском. Да, квартиру снимаю. Маме твоей побыть с Глебом. А зачем моей маме быть с Глебом? Я что-то не понимаю смысл этого вопроса. А песенки, да это я что-то тут на Слимуса опять подсела. Надобавляла себя. Люблю его. Глеб хочет ли нас вернуть? Ну, наверное, хочет, не знаю, ну хотел. А может быть, сейчас не хочет уже. Я как-то с ним на такие темы не разговариваю, потому что он знает мое отношение к этому и все. Не, ребят, пока будет классика, ну 2D. 2D. Ручка потом уже встанет, когда отработается. Я пойду еще раз на дообуть. Ну, не дообуть, как это называется-то? Типа на повышение, короче. Пойду в эту же ресничную академию уже на такие большие объемы. Там 3D, 4D, 5D. По какой улице живешь? А может, вам еще это? Дом, квартиру, этаж, подъезд? Аудиозаписи закрыты? Они уж у меня вроде были закрытые. Я работаю сейчас только своей косметикой в Блисазе. Продаю корейскую косметику оригинальную. Сама ей пользуюсь, сама и продаю. Ну и вот сейчас еще буду наращивать реснички. Были открыты? Угу. Не знаю, ребят. Да я вообще ВКонтакте-то там не лажу особо. Я вот именно что только песни слушаю. Много зарабатываешь на косметике? Ну, не скажу, что прям очень много. Все-таки у меня пока маленький оборот. Я чисто на свою аудиторию, получается, и торгую. Потому что я ни у кого рекламу там не заказываю. Ну, чтобы, знаете, в массы как-то двинуть. Там, может, потом, попозже уже, может быть, буду и рекламу какую-нибудь запускать, чтобы оборот был больше. Но чем больше будет оборот, тем сложнее мне будет одно этим заниматься. Надо будет искать человека. Что? Бульдожку расстал, чтобы подарок не дарить. Какой бульдожка? Бублик? Да мы давно уже расстались, ребят. Причем здесь подарок мой? Так, тише, моя новенькая машина. Тут это очень опасный момент. Боюсь, кот тут, не дай бог. Сейчас я удалю тут одну идиотку. Ёпталь, да что ж вы делаете? Тише. Все, нормально. Сейчас, ребят, подождите, у меня тут поток информации. Зайчики, пузырьковой маски у меня сейчас в наличии нет. Вот, кстати, надо ее заказать. Страничка косметики называется Блисазе. Она указана у меня в шапке профиля. Заказать можно, зайдя на страничку и написав в директ. Нет, ногтями не буду заниматься. Да блин. Царапину исправила? Да нет, ну там вот такая царапинка. Конечно, я ж не поехала туда сразу. Там, может, потом как-нибудь там мне ее заэтывают. Девочка пишет: тупица, наращиваешь ресницы и не знаешь цен на них. Вот тут реально хочется сказать: тупица.
каждого мастера свои цены. Ну, примерно они, конечно, одинаковые. Там кто-то берет 1500, кто-то 2 берет, кто-то 2500, кто-то 3. Так как я начинающий мастер, я еще не придумала свою цену. Что за тупость? Одна с ребенком. Тяжело же. Ну, тяжеловато. Но ничего страшного. Ничего страшного. Нравится жена Слима. А он женат. Шучу. Ну, не знаю. Я как-то на него, если честно, особо внимания не обращала. Хайлайтер, это маковский хайлайтер. Очень, он вообще очень красивый, ребят. Ну, такой прям. Мне очень нравится. Стоит где-то... Сколько же он стоит? Так, если помада стоит 1600, вот такого же цвета нюдовая, 1600, хайлайтер где-то 2200, 2400 стоит. Я сейчас возле садика. Жду, пока у Михаила будет ужин. Покушай, иди домой. Такой, да, вот серебристый хайлайтер, да. Но у меня есть не только серебристый, у меня есть еще такой более золотистый. Он тоже красивый, но что-то меня он уже достал, поэтому я теперь мажу серебристым. Ну, он тоже прикольно смотрится. А еще недавно я купила хайлайтер Max Factor жидкий, он как крем. 500 рублей или 550 стоит, тоже очень крутой. Вот прям кремушек, вот такой, чик-чик. Погода в Москве по градусам хорошая, плюс 9. Ну, дождь, пасмурно, ну, ужасно, короче, в этом плане. Няньки нету у нас. Ни один мой вопрос не ответил. Спасибо, Оля. Ребята, я не успеваю. Миша кушает, да, хорошо. Какие планы на вечер? За сыном в сад, дома. Не знаю, что делать будет. Дома будем сидеть. Михе 4 года. Бывает ли одиноко? Конечно, бывает. Я, если честно, вообще, ну, особенно спать одной, блин, мне так это, не знаю, бесит. Или когда вот Глеб Миху забирал, я вообще одна в квартире была, то мне страшно одной в квартире, понимаете? Я там что-то услышала, шорох, звук, все, у меня уже это волосы посидели. Чем вечно занимаешься? Скучно? Ну так, езжу по своим делам, вон то за косметикой, то отправляю косметику, там эти посылки пакую. Ну, по своим каким-то мелким делам. Носишь линзы? Нет. Ребята, а есть из вас те, у кого дети ходят вот здесь в Москве в школу Самбо-70? Мне так ее просто советуют, говорят, что это реально крутая, самая крутая. Я вот думаю туда Миху отдать. На море поедешь? Не знаю еще. Денег заработаю, поеду. Не заработаю, не поеду. И с Братском также дела обстоят. Денег заработаю, поеду. Потому что очень дорогие билеты. В том году я ездила, у меня только билеты стоили 60 тысяч рублей. Даже чуть больше. Туда-обратно на двоих с Мишей. 60. А еще плюс с собой, естественно, взять. Короче, 100 надо. Как с Крис посидели? Нормально посидели. Пивасика попили. Потом увидела уже всякие посты в каких-то группах Дома-2, что я забулдыга, короче, конченая, алкашка, и вообще опека уже плачет по мне, и даже кто-то писал, что надо скинуть эти видео в опеку, чтобы у нее забрали ребенка. Угу. Так что, ребят, я в завязке, если что.
Попытайтесь сойти, все будет хорошо у вас, я уверена. Нет, не будет. Сколько за детский сад? Детский садик стоит, 27 тысяч, бывает 28 выходит, бывает 25 выходит. В зависимости, сколько он полных дней отходил. Да, вот полный месяц, 29-30. Вот, в этом месяце, платежка вот приходила на 27 с копейками. Что за прикид у тебя? Да просто джинсы, кофта. На голове ничего не сообразила, поэтому одела капюшон. Люблю капюшон. Я не на диете, нет. Миша переболел достаточно долго, что в этом году весь февраль болел. Сейчас вроде все хорошо, слава богу. Тебе поп-музыка нравится? Нравится. Да мне много какая нравится. И рэпчик мне нравится, и что только мне не нравится. Я даже Киркорова слушаю. И шансон. В Айгум начали ходить. Вот Глеб ходил на выходные с ним. Вот на неделе тоже съездим на занятия. Да, Миша в частный садик ходит. Государственного нет. Нет прописки, нет сада. И плюс дикие очереди. Не знаю, может, за лето попробую. Посмотрим, может, у меня и получится засунуться в государственный. Как похудела? Не знаю. Аппетита не было, знаете, это. Готовить некому. Миха ест в саду. Вечером что-нибудь могу сварганить. Сама не ела ни черта. Я и сейчас редко ем, раз в день. Бывает, что вообще не ем. Ужас какой, бедный Миша. А почему бедный Миша? Чувство голода не испытываешь? Испытываю иногда. Но я кофе дерябнула, и хорошо. Или Кока-кола, например, если за рулем целый день. Кока-кола или Red Bull, тут же много сахара, этого калорий, быстрые углеводы. Мне кажется, что я сыта. У тебя глаза расцветают? Да не знаю. Некогда кушать или не хочешь? Да, не хочу, да. Когда хочу, ем. Но это бывает, я говорю, раз в день где-то. У меня нет такого, чтобы утром встать, плотный завтрак, в обед, супца, еще что-нибудь, вечером ужин. Не. Я если кушаю, если с утра, то это где-то в час дня. Потом могу в 7 вечера что-нибудь. Либо вообще только в 7 вечера, 6, 7, 8. Я знаю, что можно испортить желудок, да. В этом плане я все прекрасно понимаю, но не знаю почему. Не могу с собой ничего поделать. Никто мне не может люлей дать. И под жопу пнуть, поухаживать за девочкой, накормить. А я сама такая. Это знаете, как картинку, читала. Что если в детстве мама ходила с тобой в больницу, ко всем врачам, то сейчас ты не ходишь в больницу, ты просто ждешь, пока умрешь. Вот это про меня. Я не замужем. Бросай курить, бросай пить Red Bull. Знаю, что это плохо. Вот так вот. Квартира, которую я выиграла, ничего, стоит. Ждет своего часа. В Москве столько вкусняшек. Да, если жрать все эти вкусняшки, я потом не
Ни в одни свои штаны не влезу. От кола хочешь сильнее пить. Вот видите, у вас так. А вот я напиваюсь прекрасно. И кока-кола, чем я не могу воду обычную пить. Вот сам вот вкус воды мне плохо. Я если пью, то только минералку. Мне обязательно надо, чтобы что-то газированное было. Обычную воду не могу. Даже вот я себе там делаю воду с лимоном и с имбирем, ставлю в холодильник. Вот такая бутылочка литровая. Так я уже неделю выпить не могу. Так по чуть-чуть. Сколько в день вы кушаете? 20? Не могу. 20 это очень много. Это вся пачка получается за день. Нет, я, конечно, не пачку. Нет. Мне пачки и на 2 дня хватает. Ну, бывает даже и на 2,5. Планируешь что-то тут? Планирую. Но пока еще не придумала, где. Напиваюсь только ледяной газированной вода. Холодная газировочка, да, я тоже люблю. Почему я не живу в квартире, ребят? Ну я же рассказывала, там ремонта нет. Там просто бетон, голые стены. Вот почему я не живу в своей квартире. За съем квартиры 31 тысяча рублей. Почему не продашь? Ну, не знаю, еще не думала. Может быть, у меня получится все-таки сделать какой-то в ней ремонт и сдавать ее хотя бы. А может быть, потом, когда запланирую брать что-то больше, ее можно будет продать, чтобы там, знаете, вкинуть бабки и взять побольше квартиру. Я Мишу там прописала, мы уже оба прописаны в Зеленограде, вот в этом ЖК Новый Зеленоград. Но даже этой прописки недостаточно для того, чтобы попасть здесь вот в садик именно у меня на районе. Все вопросы одинаковые. Я просто не умею прикреплять. Я бы сейчас написала и прикрепила, что квартира без ремонта, с Глебом не сошлись. Там с Евгением расстались. Худею, просто не ем. Топ вот этих вот вопросов я прикрепила, чтобы люди сразу видели. И еще один вопрос, что Миша ходит в частный садик. Все. А как вот правда это можно сделать? Нет, я не умею. Жарко. Мой родник любви иссяк. Квартира 31 квадрат, студия. Очень маленькая. Да, удаленькая. А почему расстались? Не скажу. Ребят, давайте не будем общаться на эту тему. Так. Ого, как у меня телефон от зарядки. Я немножечко вот так вот, да? По старой схеме. Панические атаки нет. Я читала, что у многих они были. Я не понимаю, что это такое, с чем это связано. За Кипр что делала за последние 2 года? Губы делала у Адельки. Там всякие там увлажнения для лица, там гиалуроночка. Продай машину и сделай там ремонт. Ага, сейчас! Я не продам машину, я уже просто не представляю без машины, потому что первый год, пока я была в Москве без машины, я передвигалась на всяких такси, это очень дорого, очень неудобно, даже с ребенком неудобно по всяким автобусам, метро ездить, особенно в час пик. Я понимаю, что так многие, конечно, делают, потому что, а что делать, надо как-то передвигаться. А
Я уже настолько привыкла ездить на машине, заправил там ее на 2000 и ездишь неделю. Вообще, куда тебе надо? Так что машину я точно не продам. Даже ради того, чтобы сделать ремонт, не продам. Ремонт можно сделать. Я понимаю, что там это может быть не такие уж для кого-то большие деньги, но туда надо минимум 500, это вообще минимум, может быть даже 600, может быть даже 700, там даже стен нету, там стены возводить, равнять, полы заливать. Ну, короче, очень много там работы. Ну и плюс какую-никакую там мебель купить, кухню, ванну, туалет, шкаф какой-то, диван какой-то. Так что это ну, как бы в нормальную такую копеечку встрянет. Ну, как бы заряд, у меня есть 700 тысяч лишних. Вы искали квартиру, уже передумали переезжать? Ну, я потихонечку ищу, да. Смотрю пока варианты. Кредитов у меня нет. Коммуналка там 3500. Вот я там не живу, а 3500 как с куста. Да, ребят, патчи у меня есть. Знаешь, где Чита находится? Конечно, знаю. Рядом с Забайкальском. Я там в Китае работала, в Маньчжурии вообще-то. Заблокировал меня. Так. Зубы не желтеют, ребят. Жила бы там, ну, если вдвоем с Мишей, ну, можно, конечно, пожить, но все-таки хотелось бы квартиру побольше, как минимум двушку, чтобы у ребенка была своя отдельная комната. Вот. Машина у меня Hyundai i30. Я на нее накопила. Копила около года где-то, откладывала прям бабки. Да, по-моему, за 8 месяцев я накопила и купила. У меня не виниры. Это мои зубы. Духи, да, вот эти, которые выставляла. Хорошие духи, вкусно пахнут. По поводу прыщей. У меня есть, вот на моей Блисазе, у меня есть крутая точечная сыворотка от прыщей и тонер. Против прыщей прям серия. Не задумывались о переезде в родной город? Не, ребят, не задумывалась. Я уже здесь, хотя я никогда не хотела тут жить. Ну, так сложились обстоятельства. Для меня переезд очень страшная вещь. Лучше, блин, как говорится, 3 раза погореть, чем 1 раз переехать. У меня здесь уже, ну, здесь все, у меня почти вся хата мебелированная, да, там столько мебели, тачка моя, столько шматья, там, ну, столько всего, к чему я здесь привыкла, там, у Миши, там, друзья, садик, секции. Я только пиво и пью. Кожа-рожа. Привет, кожа-рожа. Я больше не напишу. Есть пост про Китай. Да я не помню уже, ребят. Мы помним, как Кристине помогла от прыща. А я Кристине ее и не давала. Я сразу сказала, что это на продажу. У Кристины прыщи не потому, что плохое лицо, плохая кожа. У нее обмен веществ нарушен в организме. Оттуда сладкого много жрет, оттуда и лезут прыщи. Это чуть-чуть другое. Автокресло есть, конечно, он сзади меня. Я с города Братска.
А как купить у тебя? Напишите в директ на страницу Блиц Азия. Ей надо кишечник чистить. Ну да, может быть, и надо. Салон кожа рожа. Господи, негр 84. Давай, уходи отсюда. Часто штрафы приходят? Ну, бывали, да, там чуть-чуть за превышение, за тонер. А тут, кстати, Дерябину возила, ну, там на рекламу, она шматье выбирала, а там парковка. Я говорю, давай быстро. Ну, стою, ее жду, специально еще с машины не ушла, чтобы не эвакуировали, ничего. И все, и меня, видать, сфотали, короче, штраф 5 прилетел. 5. Ребят, не пишите, пожалуйста, на Блиц Азия какие-то другие вопросы. Очень долго времени уходит обрабатывать там заказы именно с косметикой и разбирать просто вопросы, а как ты похудела, а как называется эта песня там и все такое. Ребят, я слышу, открою аудио, обязательно открою. Вот сейчас эфир закончу, обязательно открою аудио. Записи свои. Не знаю, почему они у меня закрылись, или они были вроде закрыты. У Кристины, да, конечно, у них Саша машина. Накопить на машину не так просто, значит, ты умеешь экономить. Ну, экономить где-то, конечно, ну и просто я большую часть денег откладывала, я очень хотела машину. Стоит ли переезжать в Москву, ребят? Я в этом плане вам вообще не советчик, если честно. Ну, страшно, конечно, еще если одной. В Китае я работала в шоу-группе. У нас было 6 девочек, танцоров. Но потом злобные хейтеры, естественно, сказали, что я работала там проституткой, трахалась с китайцами. И все такое. Не планируешь замуж выйти? За кого? Нет мужика. Пока, конечно, не планирую. Может, в будущем, может быть, и выйду замуж. Где ДР будешь отмечать? Нигде. Я дома буду. Не буду никак отмечать. Про Глеба принципиально считаешь? Ребят, я уже 500 раз отвечала на эти вопросы. С Глебом жить не собираюсь, сходиться не собираюсь. Ради ребенка тоже с ним жить не собираюсь. Прощать там его не собираюсь. Что еще ответить? А Вовчик как же? Ну, Вовчик там, ну, умирает уже по мне. Я, честно, даже не знаю, что это за Вовчик, как он выглядит. Вес? Ну, я не знаю, сколько веса у меня, весы сломались. 53, может, 54. Рост у меня 173. Почему волосы обрезала? Да надоели они мне просто. Хотя я сейчас свои фотки смотрю, где у меня такие волосы. Такая, блин, какие длинные. Ну нет, я же... Что ж, я зря, что ли, их обрезала. Мне сейчас нравится моя прическа. Все равно волосы быстро растут. Филлеры, Ладор нету. Хотя очень классная фирма Ладор. Я сама пользуюсь, но у меня просто нету. Если вы не работаете, откуда? Я же еще раз повторяю, у меня косметика. Я продаю косметику корейскую в Инстаграме на странице Блиц Азия. Чем это не работа? Любимые духи. Да нету. Сейчас на данный момент нету любимых вообще.
всегда пьешь газировку, не выправляешься, ведьма. Потому что кроме этой газировки я сегодня съела вот такую маленькую горсточку риса только. И огурчик. Попробовала курицу, которую я потушила, но что-то как-то мне не зашло. И я поела немножко риса и все. Ну, это вот вся моя еда за целый день. Ну и вот кока-кола. Как похудеть? Просто перестать есть пищевой мусор. Исключить хотя бы сладкое. Всякие майонезики, там тра-та-та. Жареное, жирное. Кстати, насчет сладкого. Сегодня была в карусели. Не удержалась. И знаете, что взяла? Взяла вот такую шоколадку себе, смотрите. Какая-то тропа называется. Молочный шоколад с цельным фундуком. Обожаю. Но я решила, что я ее хочу, и я ее взяла. Почему ты так мало кушаешь? Потому что не хочу кушать. Вот кто-то пишет, что японская диета какая-то эффективна. Вот загуглите, что такое японская диета, кому надо. Я просто не в курсе. Так долго были вместе с Женей, уже нельзя все вернуть. Представляете, ребят, вот так бывает. Нельзя вернуть. Мушка? Родинки, конечно, моя. У меня очень много родинок. Кофе я пью, минимум 2 раза, максимум 4-5. Но сегодня 3. 3 раза сегодня я пила кофе. Мишка в садике. Стрелочки так точно рисую, просто очень тонким фломастером для глаз. Почему не сделаешь перманентный макияж? Не хочу, ребят, потому что я иногда хочу без стрелок ходить. Солярий, не заклеиваю. Родинки не заклеиваю. Ну, вроде как вот такие можно не заклеивать. Если они какие-то большие, выпуклые прям, то такие надо заклеивать. А так, да, мне надо все тело тогда переклеить, потому что они у меня везде, реально.
Какие планы на вечер? Никаких домашних. Может, постираю. Стирку затею. Может, Мишины машинки переберу, там порядок у него в комнате. Карандаш на губах. Тоже Vivien Sabo. Номер... Запоминайте. Самый крутой и красивый карандаш нюдовый. Как собираешься отмечать ДР? Я не буду отмечать, ребят. Я, если честно, не хочу. Серьезно, никаких посиделок, никаких вообще фокусов, никаких подарков. День как день. Я буду одна с Михаилом. Vivien Sabo у меня 101 мой любимый. Еще я покупаю 102 купила. 103 он чуть-чуть с розова мне не зашел. 104 коричневый, такой темненький. Тоже я беру. Вот самые мои любимые 101, 102 и 104. Денег нет. Есть. Показать? Где там мой кошель? Сейчас я вам покажу. Да ладно, что. Есть бабки, чтобы и тусануть, и пердануть, и сжигануть, и бухнуть, но я не хочу, ребят, не хочу. Я лучше эти деньги трачу на что-нибудь другое. У меня есть другие мысли по этому поводу. Хотя бы роллов с пивком. Да не, пивко не хочу. И роллы не хочу. Непонятно, что в кошельке. А если вы обратили внимание, у меня очень много карт. Вот только 3 сбербанковских. Все бабки у меня на карте. А здесь какие-то бумажки, чеки. Ну, чеки. Здесь мелкие денежки. Здесь уже денежки покрупнее. И тоже какие-то карты. Ну, короче, у меня тут черт ногу сломит, поэтому я не люблю бумажные деньги, потому что вот это вот, что вот это вот валяется, мне бесит. У меня все бабки на карте, всегда. И, кстати, когда я копила на машину, это был единственный раз, когда я прям сделала себе конвертик, сняла и с карты снимала деньги и ложила в конверт. А конвертик убирала на полочку. Вот это единственный раз, когда бумажные бабки. Так у меня вот такая стопка там была. А так все всегда на карте. Очень удобно. Блин, да сейчас все карты. Я даже кошелек один раз не таскаю, потому что карты в телефоне. Пип, пип, все. О, моя любимая песня. Угу. 8 месяцев копила на машину. Теперь же надо отчитываться. Не знаю, куда там надо отчитываться. Так, сама накопила, кто добавил. Сама, ребят, сама. Все до последнего рубля. Про пиздобольство поет Колобанга. Встречи. Машина Hyundai i30. Миша любимая песня называется «Пустой стакан». Нет, тонкие сигареты вообще, да. Обычные, толстенькие. Поскольку откладывала всегда по-разному. Например, есть у меня 5000. Ну вот просто вам схему примерно объясняю. Вот есть у меня 5000.
Я, например, 3 снимала, ложила в конверт, 2 оставляла себе. Там есть 10 тысяч, там я там 6, например, снимала, 4 оставляла себе. Ну, короче, я постоянно пилила бабки и большую часть откладывала. Есть вредные привычки. Ну да, только что про сигареты разговаривали. Глеб, ну, когда есть у него деньги, конечно, помогает. Как можно распространять косметику? Ну, завести также страницу, найти всех поставщиков, там, я не знаю. А что про родителей? Я что-то упустила. Когда будет новая косметика? На следующей неделе, может быть, поеду. Закуплю чего-нибудь. Ребят, вопросы про Евгения опять начинаются. Я же попросила, я не буду вам рассказывать. Но это слишком лично, я не могу этим поделиться. С Глебом общаюсь, конечно. Когда есть, а кушает ребенок, блин, каждый день. Ну да, кушает каждый день. Мама, родители не приезжают в гости. Мама у меня приезжает летом. Мама с сестрой. Так что я буду тусить. Будет с кем Миху, если что, оставить. Против морщин. Ой, мамаша, привет! Я только сейчас поняла. Да нет, такого антивозрастного прям ничего, кстати, нету. Но я могу взять. Глеб подкатывает. Нет, не подкатывает. Я Глебу четко дала понять, что никаких фокусов. Машина такая стоит, ну, 1650. Сейчас, наверное. Закрываюсь в машине, да, мало ли. Да, я продаю косметику. А вы не желаете себе реснички? Если честно, нет, не желаю. Я очень редко наращиваю, так, чисто по праздникам каким-нибудь или летом. Потому что иногда реально хочется мне лысый глаз свой видеть. Вот как вчера, например, я целый день не накрашенная вращалась. Ни стрелки не рисовала, ни ресницы. И вот мне было по кайфу. Вот сегодня я опять накрасилась. Так, что не фокусирует? О. С молодым человеком расстались. Машину брала не с салона, брала... Короче, она стояла в гараже. Ну, на ней был маленький пробег, конечно. Но она в очень хорошем состоянии. В идеальном, я бы сказала. Поэтому как бы я ее взяла. Готова к новым отношениям? Нет. Нет, ребят, во-первых, ну как-то вот надо типа в себя прийти, там взвесить все. Ну и так прыгать от одного мужика на другого, это ну, что-то вообще не камильфо, если честно. Я тем более так долго привыкаю, ну, к мужчине. Притираюсь, что меня даже вот немножко подташнивает от таких мыслей. Другую машину не хочу пока что. Так, ребят, про отношения еще раз.
Говорю, не буду вам рассказывать, легко я отпустила, трудно ли я отпустила, а как мне было, а сяк мне было. Не для общего обозрения. Так, про антивозрастное поняла. Посмотрю что-нибудь. Я Овен. Он ушел, наверное, от скуки. Ёб твою мать. Еще одно сообщение, и я взорвусь. Так, лучше нахер скрою эту женщину. Когда будешь новый Samsung покупать? Хочу дождаться Note 10. Samsung Note 10. Сейчас вот 9, а я хочу 10. Ремонт не начала, ребят, денег нет. Живу в Московском. Квартиру отдали. Коленка помани к себе или нет? Вы чё? Нет, конечно. Что? Какой я нос? Мою косметику можно посмотреть у меня на странице Bliss Asia. Ссылка в шапке профиля. Нравится. Машину водить очень нравится. Айфон не хочу, я не фанат айфонов. Вопросы реально повторяются одни и те же. Ну, видать, люди, хотя вроде количество-то примерно одинаковое, но что-то вопросы реально часто повторяются. Оля, как ты относишься к Ване Глунцовичу? Раньше тащился. Боже мой, вы вообще обалдеть, кого вспомнили. Жесть, я его не видела уже лет 10, наверное. Вообще никак я не отношусь. Ресничками уже вот-вот скоро буду заниматься. Сейчас сначала своих девочек поделаю, потом уже других. Тяжело на права сдавать? Ну да, тяжеловато. Ну, в плане... Мне теорию выучить тяжело было. Так, сколько времени уже? Угу. Какая марка авто у тебя? Hyundai i30. На дом 2 нет, ребят. Не буду я так туда идти, возвращаться или еще что-то. Нет. Колу не каждый день. Вот каждый день я пью, почти каждый день я пью вот это. О, ребят, мне уже пишут, что осталось 15 секунд до завершения прямого эфира. Видать, походу, прошел уже час. Так что вот уже 10 секунд. Все, эфирчик сохраню. Пошла, сейчас оденусь, пойду за сыном. Всем до свидульки.